Ее вытолкнули на сцену как шутку, только потому, что она пришла на встречу выпускников в поношенном худи с распущенными волосами и тихо села в самом конце зала. «Пусть Эмили сыграет на гитаре, будет весело», — выкрикнул кто-то, и смех прокатился по залу, как волна. Но все стихло, как только ее пальцы коснулись струн, и звуки, что зазвучали, заставили затаить дыхание весь зал. В этом огромном актовом зале, где золотистый свет заливал ряды мягких кресел и мраморные полы, звяканье бокалов с вином смешивалось с фоновым гулом хвастовства и позерства. Это был ежегодный гала-вечер выпускников престижного американского университета, куда бывшие студенты являлись в своих лучших нарядах, готовые щеголять успехами. Праздные светские львицы, акулы бизнеса и самопровозглашенные интеллектуалы перемешивались, каждый пытаясь затмить другого. Эмили Брукс вошла без пафоса и без иллюзий насчет того, что ее примут. На ней было выцветшее худи с едва различимым гербом колледжа. Она заняла неприметное место в последнем ряду и слегка опустила голову. Не от стыда, а потому что хотела наблюдать, не попадаясь на глаза. Остальные в элегантных платьях и идеально скроенных костюмах время от времени бросали в ее сторону взгляды, обмениваясь язвительными замечаниями о том, как она не вписывается. Будто была привидением из прошлого, которое давно забыли. Некоторые вспомнили ее имя по спискам группы, но почти никто больше ничего. В этом зале, наполненном ароматами шампанского и дорогих духов, царили надменность и позерство. Такие, как Эмили, с тихим присутствием обычно оставались незамеченными или становились объектом насмешек. Она держала руки на коленях, слушая вполухо выступление бывшего однокурсника, который хвастался запуском венчурного фонда. Аплодисменты были вежливыми, но сдержанными. Все ждали следующего номера, желательно эффектного или забавного. Тем временем Эмили ощущала легкий укол старых воспоминаний. Она вспоминала, как девочкой брала в руки старую акустическую гитару матери, струны которой были наполовину ржавыми, и училась играть в тесной гостиной их скромной квартиры. Тогда музыка стала ее убежищем, миром, в который она могла уйти от насмешек тех, кто видел в ней лишь бедную девочку. Она никогда не хвасталась своим талантом. Ей хватало того, что это была ее тихая, личная победа. Внезапно, в наступившей тишине, группа бывших однокурсников заметила ее. Джессика, некогда королева кампуса, теперь вице-президент по маркетингу, наклонилась к Брэндону, который когда-то играл в университетской группе, и что-то прошептала, насмешливо скривив губы. Брэндон, державший в руках глянцевую электрогитару, поймал ее взгляд, усмехнулся и кивнул. Они встали, подошли к микрофону и переговорили с ведущим вечера. Через мгновение ведущий, явно в сговоре, с наигранным энтузиазмом объявил: «Дамы и господа, у нас тут импровизация. Старая подруга Эмили Брукс поднимется на сцену, чтобы сыграть на гитаре. Поприветствуем ее». В ответ сначала недоумение, потом аплодисменты, быстро переходящие в издевательские возгласы. Эмили замерла, плечи напряглись. Она не вызывалась. Она поняла, что ее хотят выставить на посмешище. Такое уже бывало. Жертва, брошенная на растерзание ради веселья сильных мира сего. Даже с заднего ряда она почувствовала, как взгляды сосредотачиваются на ней. Люди расступались, освобождая проход. И вот голос Джессики, сладкий и ядовитый, раздался вновь. «Ну же, Эмили, покажи, на что способна». На миг ей захотелось отказаться. Быть мишенью она не хотела, но что-то внутри воспротивилось. Не покоряться. Она медленно поднялась, разглаживая худи дрожащими пальцами. Брэндон ухмыльнулся, покачивая своей блестящей гитарой, как бы говоря: «Попробуй, если осмелишься». Эмили оперлась на воспоминания о руках отца, грубых, но терпеливых, когда он учил ее приемам фингерстайла. Сделав глубокий вдох, она направилась к сцене, стараясь не обращать внимания на сдержанный смех и взгляды, полные снисхождения. На сцене Брэндон уже ждал, уверенный в себе, в идеально сидящем костюме.
Джессика стояла рядом, сложив руки на груди. «Мы тут подумали», — сказала она приторно, «может, тебе будет весело показать свои навыки игры? Ты же в кампусе что-то бренчала в кофейнях». Сквозь толпу прокатился смешок. Кое-кто действительно помнил, как Эмили иногда играла в общежитиях, но на больших университетских сценах она не появлялась. Официальную группу тогда возглавлял Брэндон. Ей припомнилось, как двое студентов насмехались над ее потрепанной гитарой, той самой, которую мама купила с рук. Они никогда не верили, что она способна сыграть лучше звездочек кампуса, и она никогда не пыталась доказать обратное. Брэндон притворно усмехнулся. «Тут есть старая акустика, пыльная. Сейчас принесу». Он скрылся за кулисами и вернулся с потрепанной, расстроенной гитарой. Струны провисшие, дерево поцарапано. С напыщенным жестом он вручил ей инструмент. «Вот, покажи класс. Или облажайся. Ну, не волнуйся. Все по-дружески». Снова раздался смех. Эмили тонко улыбнулась, игнорируя ком в животе. Она проверила натяжение струн. Все было разбалансировано. Начала настраивать на слух, медленно поворачивая колки. Толпа, ожидая фиаско, зашепталась. Кто-то уже доставал телефоны. Джессика махнула руками, обращаясь к залу. «Ну что, делаем ставки. Насколько нот она протянет до того, как что-нибудь сломается?» Снова смех. Эмили не поднимала головы, сосредоточившись на звуке. Перед глазами встал отец, который велел всем в доме замолчать, когда она настраивала. Говорил, что первая нота задает дух всей мелодии. И голос матери. «Ты заслуживаешь, чтобы тебя услышали». Выдохнув, она закончила настройку, усадила гитару на колени. Подняла взгляд и увидела в глазах Брэндона снисходительное веселье. Джессика сияла перед публикой, смакуя момент. Эмили начала тихо, едва касаясь струн. Сначала публика потянулась вперед, ожидая нелепости, но через несколько тактов зазвучала медленная джазовая гармония, сложные аккорды, богатое звучание. Мгновенная тишина. Эти ноты были не просто звучными, они были тонкими, проработанными. Каждая плавно переходила в следующую. Кто-то моргнул, то ли в замешательстве, то ли от удивления. Она добавила басовую линию, играя большим пальцем, в то время как остальные пальцы выводили мелодию. Появился дух уютного джаз-клуба. Такая техника обычно требует нескольких музыкантов. В толпе замелькали растерянные лица. Улыбка Брэндона потускнела. Джессика побледнела. В зале воцарилась глубокая тишина. Эмили ускорила темп, обыгрывая прогрессию. Затем пустилась в импровизацию по грифу, исполняя арпеджио. Каждая фраза завершалась тишиной. Зал не знал, как реагировать. Затем она резко сменила стиль, перешла к фламенко. Правая рука застучала по корпусу гитары, левая извлекала аккорды с огненной испанской яркостью. И вот тут зал взорвался. Удивленными вздохами, перешептываниями. Никто не ожидал такого от обычной, невидимой Эмили. Ее взгляд слегка поднялся со сцены. Вот литературно отретушированный перевод на русский язык, без сокращения объема слов. Она оказалась на сцене, словно шутка, только потому что надела поношенное худи, оставила волосы распущенными и тихо сидела в самом конце зала на встрече выпускников. «Пусть Эмили сыграет на гитаре, будет смешно!» — выкрикнул кто-то, и смех разлетелся по залу, пока ее пальцы не коснулись струн. Звук, который последовал, заставил замереть каждый вдох в помещении. В этом огромном зале с позолоченным светом, проливающимся на ряды мягких кресел и мраморные полы, царила тишина, нарушаемая звоном бокалов и гулом хвастовства и притворства. Это был ежегодный бал выпускников престижного американского университета. Выпускники возвращались в своих лучших нарядах, готовые продемонстрировать свои достижения. Жадные до общения светские львицы, корпоративные воротилы и самоназначенные интеллектуалы перемешивались, каждый стараясь затмить другого. Эмили Брукс зашла без пафоса и без иллюзий насчет того, что ее примут. На ней было выцветшее худи с едва различимым гербом колледжа.
Она выбрала неприметное место в последнем ряду, слегка склонившись не от стыда, а от желания наблюдать, не привлекая внимания. Остальные в своих элегантных платьях и остро сшитых костюмах бросали в ее сторону взгляды, обменивались насмешками, словно она была призраком из прошлого. Некоторые узнали ее имя в списках студентов, но мало кто вспомнил что-то еще. В этом зале, где витал аромат шампанского и дорогих духов, царило высокомерие, и такие тихие натуры, как Эмили, обычно оставались незамеченными или становились объектами насмешек. Ее руки покоились на коленях. Она вполухо слушала бывшего однокурсника, хваставшегося запуском венчурной компании. Аплодисменты были вежливыми, но нетерпеливыми. Зал ждал следующего выступающего, желательно с деньгами или чувством юмора. А Эмили ощущала, как старые воспоминания покалывают под кожей. Она вспоминала, как в детстве брала мамину акустическую гитару с ржавыми струнами и училась аккордам в тесной гостиной их маленькой квартиры. Музыка стала ее укрытием, ее личным миром, куда можно было сбежать от насмешек. Она никогда не хвасталась своим талантом. Ей хватало того, что она владела этим мастерством втайне. Когда в зале наступила пауза, группа ее бывших однокурсников заметила ее через проход. Джессика, бывшая королева кампуса, а теперь вице-президент по маркетингу, наклонилась к Брэндону, парню, когда-то лидеру университетской группы, и что-то ему прошептала, скривив губы в усмешке. Брэндон, державший в руках электрогитару, перехватил ее взгляд и кивнул. Они поднялись, подошли к ведущему и о чем-то с ним переговорили. Через мгновение ведущий засиял наигранным энтузиазмом. «Дамы и господа, у нас небольшой сюрприз. С нами сегодня Эмили Брукс. Она исполнит для нас что-нибудь на гитаре. Поприветствуем ее аплодисментами». Публика отреагировала сперва с замешательством, затем с легким насмешливым весельем, которое вскоре переросло в громкие насмешки. Эмили застыла, плечи напряглись. Она не вызывалась на сцену. Она поняла, что ведущие участвуют в розыгрыше. Она уже видела подобное. Жертву выталкивают вперед на потеху собравшимся. Даже с последнего ряда она ощущала взгляды, обратившиеся в ее сторону. Толпа расступалась, открывая проход. Голос Джессики раздался звонко, с ядовитой сладостью. «Давай, Эмили, покажи нам, на что способна». Мгновение Эмили думала отказаться. Она не собиралась становиться их посмешищем, но что-то внутри не позволило ей отступить. Она медленно поднялась, разглаживая худи дрожащими пальцами. Брэндон усмехнулся, демонстрируя свою блестящую гитару, словно бросая вызов: «Попробуй, если сможешь». Она вспомнила, как отец грубыми, но терпеливыми руками учил ее технике фингерстайла в подростковом возрасте. Вдохнув, она пошла к сцене, стараясь не обращать внимания на приглушенный смех и насмешливые взгляды, одновременно жалящие и подгоняющие ее. На сцене ее уже ждали. Брэндон, уверенный в себе в своем идеально сидящем костюме, и Джессика, с руками скрещенными на груди. «Мы подумали», — протянула Джессика, — «будет весело, если ты покажешь свои гитарные навыки. Помнишь, как ты играла в кафешках на кампусе?» По залу прокатился смешок тех, кто вспоминал, как Эмили иногда играла в общежитских холлах. На крупных университетских концертах она не выступала. Ее всегда затмевала официальная группа, где лидировал Брэндон. Ее тогда дразнили за ее потрепанную акустическую гитару, купленную мамой с рук. Никто не верил, что она может превзойти местных звезд, и она никогда не пыталась доказывать обратное. Брэндон с наигранной вежливостью хохотнул. «У нас тут завалялась старая акустика. Сейчас принесу». Он скрылся за кулисами, вернулся с потертой, расстроенной гитарой. Струны провисли, дерево было поцарапано. Он вручил ее с театральным жестом. «Дерзай или не дерзай. В любом случае, никаких ожиданий». Снова прокатилась волна смеха. Эмили тонко улыбнулась, несмотря на тревогу внутри. Она проверила натяжение струн. Гитара была расстроена. Она начала на слух подстраивать каждую струну. Публика, ожидавшая комичного провала, затихла в предвкушении. Некоторые уже доставали телефоны, чтобы записать ее позор. Джессика, играя руками перед толпой, язвительно спросила: «Давайте ставки делать.
Сколько нот она сыграет, прежде чем что-то порвется? Эмили не поднимала головы, сосредоточенно ловя строй. Она вспоминала, как отец просил в доме тишины, когда она настраивала гитару, и говорил, что первая нота задает дух всей песни. Мамины слова тоже звучали в голове. «Ты заслуживаешь, чтобы тебя услышали». Она выдохнула, закончила настройку и положила гитару на колени. Подняв взгляд, она встретилась с глазами Брэндона. В них читалась снисходительная насмешка. Улыбка Джессики сияла, а она наслаждалась моментом. Эмили начала играть, едва касаясь струн. Публика наклонилась вперед, напрягаясь в ожидании нелепости. Но уже через несколько тактов аккорды выстроились в сложную джазовую прогрессию. Мгновенно наступила тишина. Звуки были не примитивны и не неуклюжи. Они были изящны. Каждый аккорд мягко переходил в следующий. Продолжение следует. Если хочешь, я могу перевести и вторую часть сразу. Рекламные щиты гремели именами звездных выпускников гала-вечера. Генеральные директора, венчурные капиталисты, обладатели Грэмми. Но ни на одном из постеров не было ее лица. Иронично, именно она только что затмила всех. Она кивнула одинокому охраннику у выхода. Тот смотрел на нее с благоговением. Он подарил ей скромные аплодисменты и поднятый вверх большой палец. Она ответила легкой улыбкой и шагнула в прохладный ночной воздух. Кампус был погружен в тишину под светом уличных фонарей, полная противоположность самодовольному блеску внутри. Она вдохнула глубже, позволяя свежести наполнить легкие. В пальцах дрожала едва заметная дрожь. Адреналин все еще гнался по венам. Вдали проезжали машины. Вероятно, выпускники направлялись на автопати или в дорогие бары. Она не собиралась присоединяться. Достав телефон, увидела лавину уведомлений. От старых знакомых, от СМИ, подхвативших вирусное видео ее неожиданного выступления. Она отключила звук. Сейчас ей нужна была только тишина. Память о той немой паузе, о моменте всеобщего восхищения. Этого было достаточно, чтобы зарядиться на будущее. Из дверей вышла фигура. Возможно, подруга из более тихих времен. Она обернулась. Лена. Та самая инди-певица, которая рассекретила ее как МБ. Лена подошла осторожно, не желая навязываться. Ее голос был тихим. «Прости, если я раскрыла тебя. Я должна была им показать, кто ты на самом деле. Они унижали тебя без причины». Эмилия изучала лицо Лены. В нем была искренность. Она выдохнула. «Все в порядке», — ответила она. «Ты сделала то, что считала правильным. Может, и правда лучше, что они теперь знают. Теперь им не удастся унизить меня по невежеству». Повисла короткая тишина. Лена кивнула, глаза ее блестели. «Это было величайшее выступление, которое я когда-либо видела», — прошептала она. «Спасибо тебе за него». Эмилия слегка кивнула в знак благодарности, и они разошлись. Она не жалела, что ее анонимность исчезла. Она никогда не стремилась оставаться невидимой, лишь избегала той самоуверенности, которая обычно сопутствует славе. Проходя через главный двор, она заметила 2 или 3 выпускников, сидящих на скамейках. Их голоса сливались с ночной тишиной. Она уловила обрывки разговоров о том, как вечер закончился раньше времени, потому что никто не осмелился выступать после нее. Она сдержала улыбку. Поэтическая справедливость. Было уже около полуночи, когда она покинула кампус. В памяти звучал тот финальный аккорд, та тишина в зале. Контраст между тем, как ее только что высмеивали, и тем, как, затаив дыхание, слушали каждую ноту, был ошеломляющим. Ничто не подчеркивало мимолетность уважения в мире, построенном на престиже, как этот момент. Отец всегда говорил, что ценность человека идет изнутри, а не от чужого одобрения. Теперь она верила в это всем сердцем. Даже после бурных аплодисментов она не чувствовала изменений в себе. Она осталась той же, только спокойнее, свободнее. На следующий день соцсети взорвались клипами с ее выступления под именем MBM. Портал выпускников пестрел унизительными разоблачениями о том, как над ней смеялись до шоу. Некоторые бывшие одноклассники пытались извиниться, отправляя ей сообщения с оговорками, дескать, не хотели причинить зла.
Она ответила лишь на несколько, в основном игнорируя поток новых заявок в друзья. Она не собиралась никому давать прощения. Ее послание прозвучало со сцены. Этого достаточно. Она показала, что унижение других может обернуться против самих обидчиков. Пусть теперь они сами переваривают этот урок. Один из представителей университета связался с ней, предложив вручить почетную награду за вклад в музыку и достойное представление выпускников. Она подумала и вежливо отказалась. Ее не интересовали показные почести, служащие пиар. Вместо этого она анонимно пожертвовала средства музыкальному клубу кампуса, указав, что деньги должны пойти на бесплатные уроки музыки для детей из неблагополучных семей. Вот каким наследием она дорожила. Дать шанс застенчивому, незаметному ребенку раскрыть свой талант, не сталкиваясь с теми же жестокостями, через которые прошла она сама. Жизнь вернулась к размеренному ритму. Она вновь погрузилась в уединенные занятия на гитаре, изредка выступая под сценическим псевдонимом МБМ на камерных площадках. Галавичер открыл перед ней двери, приглашения на крупные концерты, ток-шоу, коллаборации с известными артистами, но она выбирала тщательно. Оставалась верной небольшим сценам, где связь с аудиторией ощущалась по-настоящему. Она нашла внутренний покой, больше не прячась за тайной личностью, но и не отдаваясь на растерзание коммерческой машине, проглатывающей многих артистов. Общественное внимание к ней то вспыхивало, то стихало волнами. Она встречала все это с тем же спокойствием, что и Нагала. Среди тех, кто раньше насмехался, некоторые изменились. Брэндон, чью гордость она разрушила, написал публичные извинения на форуме выпускников, признав, что позволил эго затмить порядочность. Джессика, потрясенная своей ролью, на время исчезла из соцсетей, погрузившись в саморефлексию. По крайней мере, так говорили. Эмили не искала их общества, не злорадствовала. Ей хватало того, что они осознали свои ошибки. В этой мимолетной воронке социального статуса она оставила след, одно выступление, способное вывести весь зал из состояния самодовольства. Иногда она вспоминала, как в детстве слушала с отцом старую кассету с джазовыми гитаристами, деля одну пару наушников. Он слегка притопывал ногой, кивая в такт, потом смотрел на нее с озорным блеском в глазах, мол, когда-нибудь ты тоже так сыграешь. И вот она исполняла ту мечту. Не в отполированных залах, не в кругу богемы, а на своей тихой территории, соединяясь с теми, кто ценил душу музыки, а не статус. Прошли месяцы, годы. Ее имя оставалось в списке выдающихся гитаристов. Некоторые выпускники того злополучного вечера рассказывали новым студентам историю, как Эмили Брукс вышла на сцену в худи, стала объектом насмешек и оставила всех безмолвными одним лишь рифом. История стала назиданием. Не суди по внешности. Некоторые считали ее преувеличенной. Мол, не может одно выступление поразить целый зал. Но те, кто был там, клялись. Все было именно так. Они помнили тишину после финального аккорда, жжение, раскаяние, ведь потратили доброту впустую, а жестокость — зря. Они вспоминали молнии в ее пальцах, неоспоримую уверенность женщины, которая нашла свою ценность вне их мира. Со временем аудитория, где это случилось, обрела свою легенду. Некоторые гастролирующие артисты говорили, что ощущают отголосок той ночи каждый раз, выступая на той сцене, будто в этих стенах искусство однажды победило высокомерие. Университетские чиновники не знали, что с этим делать, но слух служил красивым мифом для потенциальных спонсоров. Тем временем Эмили продолжала свой путь, известная в музыкальном мире просто как М.Б.М. Ее бывшие однокурсники стали лишь сноской в ее биографии. Она изредка появлялась в кампусе с неанонсированными мини-концертами в студенческих залах, позволяя новому поколению увидеть, что настоящая звезда может носить потертое худи. После выступления она тихо собирала гитару и уходила до того, как собиралась толпа. Она не считала это миссией, но ее пример стал искрой для тех студентов, кто чувствовал себя незаметным, не имеющим привилегий. Они слышали, что лучшая выпускница не носила дорогих костюмов и не имела знатного происхождения,
но завоевывала сцену чистым мастерством и внутренним спокойствием. Для них это значило одно — возможность. Если и над ними будут смеяться, они могут сохранить свою преданность искусству и дождаться своего часа. Память о том, как смеялись, а потом стихли, давала им уверенность. Подлинность ценнее, чем показная бравада. История Эмили Брукс на том вечере была не о мести, а о прозрении. Она показала, что истинная сила искусства, однажды проявившись, не нуждается в насмешках или высокомерии. Она никогда не планировала никого унизить, но ее гениальность обесценила чужие насмешки, превратила шутки в раны, нанесенные самим себе. Ее больше не высмеивали. Она поднялась над этим с импровизированным рифом и голосом, взмывшим к небу. Те, кто когда-то дразнил ее, теперь держали ее имя на устах, как напоминание, как мало они знали о скрытых мирах и талантах своих однокурсников. И хотя Эмили редко оглядывалась назад, если все же вспоминала ту ночь, ее огни, ту тишину, тот момент, когда челюсти отвисли, она ощущала не триумф, а принятие. Принятие своего места в этом мире. Она была рождена не для того, чтобы разрушать или быть разрушенной, а для того, чтобы создавать музыку, которая может отозваться даже в самых надменных сердцах, обнажая правду. Под правильные аккорды душа раскрывается. Если эта история тронула вас, ставьте лайк, делитесь ею, оставляйте комментарии и не забудьте подписаться на наш канал. Здесь тихий талант учит громкое высокомерие, как звучит настоящее уважение.